День донора крови означает сегодня во всем свете. Сусветная организация Аховы здоровья установила в этот день у знак удержности людям, которые доброхотно отдающие участку себе, выратовывают жизни инших. Об донорах и донорстве репортаж Людмилы Салдиной. Звены по трубочке у специальную емистость. Звычайная доза 475 мл. У сусветный день донора крови, жадаючих поделиться житево-необходной ваткостью на областной станции переливания, немало кровь, она нужна кому-то, если кто-то потеряет, попадет в какую-нибудь аварию или куда. Конечно, нежелательно, чтобы это происходило. Ну, ты вот чтобы им помочь. Хорошее дело, почему нет, если в этом нет никаких проблем. Со здоровьем все нормально. Не помочь? За минулый год на областной станции переливания крови зарегистрировано больше за 5850 доноров. Тех, кто хотя бы раз в год пришел сюда сдать кровь. Доноры, сдавшие кровь более 40 раз и плазму более 80 раз, получают звание почетный донор Республики Беларусь. У нас по области зарегистрировано более 6 тысяч почетных доноров. Сегодня их лик пополнил Эдуард Лашук, пришел сдать кровь у 41-й раз. До донорства подштурхнула жонка, гоноровый донор, на лику якой 120 сдач плазмы. На пытание, что переважает материальная затекавленность тем, кто не допомогает тем, кто имеет потребу у крови, Эдуард Лашук стипло отказывает. Помощь людям тоже надо помочь, как бы, Областная станция переливания крови, что год нарыхтовывает больше за 10 тонн житцевого необходного материала. Только с початку этого года нарихтовано уже свыше 4 тонн. Потребы у крови растут, и врачи станции с радостью отзначают значный рост донора за опошний час. Теперь наводзапись ватзаписках их одеться на 3-4 месяца на Причина – повеличение грошовой компенсации за кровосдачу. И еще в минулом году она была 70 тысяч, сегодня – 334. Материальный стимул – видовочный. Одна гроши не так важные для соправданных доноров. Головное – усведомление того, что твоя кровь выратовала життё человека. Людмила Салзин, Александр Севицкий, областные новины, Брест.